Меня зовут Виталина Устенко. Я занимаюсь психотерапией и онлайн-психотерапией. Практику веду с 2012 года. Виталина, как ты попала в профессию? Я с детства, на самом деле, увлекалась детективами. Очень хотела быть следователем, аналитиком. Мне нравилось распутывать преступления, когда читаешь их. И вот как личность преступника, личность пострадавшего или жертвы, как они переплетаются, истории их. И потом я поняла в какой-то момент, что меня больше интересует вот личность этих людей и то, как э, с ними работают, а не сам состав преступления. И 13 лет, по-моему, да, я стала посещать кружок по психологии во дворце детей и юношества. И там уже познакомилась с тем, что такое как бы, научная психология, и психотерапия отдельно, что это очень абсурдное направление. Я поступала только в Драгоманово, потому что на тот момент мои учителя, все, вот я три года посещала этот кружок, они все были с Драгоманово, они все говорили, что это. Самое лучшее, что может быть, нас познакомили с огромным количеством направлений в психотерапии, которых нет у других вузов. В психотерапевтическом образовании у нас тоже было два года клинического обучения. Как любой психолог, я не останавливаюсь на образовании, которое у меня есть сейчас. В каком направлении ты работаешь? Расскажи mm -hmm. простыми словами. Ну, мое любимое направление в широком смысле – это экзистенциализм. Направление, которое работает с, со смыслами, со смыслом жизни, с такими базовыми для каждого человека вопросами, которые формируют нас как личность, наше мировоззрение, наши убеждения, то, как мы переживаем что-либо, какие вообще у нас чувства есть и как мы их проживаем, как мы проживаем свою жизнь, насколько она для нас. Наполнена? Или насколько мы ее живем на автомате, там мимо? Какие у нас ценности, какие могут быть другие ценности и наши отношения с самим собой, с другими людьми? С какими темами ты хорошо работаешь? Я хорошо работаю с паническими атаками и депрессивными состояниями разной степени. Как экзистенциальная психотерапевтка я работаю с вопросами страха смерти, одиночества и переживаний, связанных с ними, бессмысленности, ощущения несвободы или решимости в принятии решений дальнейшего выбора действовать. Профессионального восстановления или жизненного пути. Что для тебя психотерапия? <laughs> Нужно было подготовиться на этот вопрос. А я думаю, это для меня особенная форма взаимодействия. Она существует с незапамятных времен в разных формах. Самая, наверное, естественная форма правильного взаимодействия между людьми она помогает человеку совершать свою индивидуальную революцию. Находясь в кабинете, человек меняет свою жизнь и себя таким образом, который вообще сложно представить, если мы говорим в больших масштабах. Это прям подвиг для клиента и классная форма работы для самого психотерапевта. Под какой саундтрек я бы закончила фильм о себе? Думаю, это был бы Beatles Because.